Мы думали, это Кузьмич стрелял. Куда ушел? Серега, будь внимательным, встань нормально сейчас. Готов, заяц. Охуенно, охуенно. Олежа, ты сегодня в ударе. А где ты? Оп! Еще раз? Оп! Оп! Налипает, снежок налипает мне на лыжи, как всегда. Но сегодня ветер с сыном, с братом, имя брат, гоняют второго зайчика. И этого второго зайчика второй раз добывает Олег. Сегодня команда Олег и 2 собаки. Вот молодец, вот так прыгаем, прыгаем. За зайкой, за зайкой. Хорошо, молодцы, хорошие собаки. Где он? Где зайка? Это второй собаке дай. Это полюбить зайку. Братик, братик, вот он зайка, вот он. Иди сюда, иди ко мне. На. Молодец, молодец, молодцы какие. Поцеловались, поцеловались. Молодцы. Второй выстрел на глушняк.